Пласконференція після матчу будівельника МБК Миколаїв. Наші гості – гравець Артем Швець та тренер Сергій Кірлан. Спершу слово гравцю. Артем, як можеш прокоментувати цей матч? Ну, добре, хлопці боролись, виграли підбор. Но процент очень слабый издали, это раз, и два, где-то в какой-то момент, наверное, не поверили, что мы можем выиграть эту игру, и как-то остановились. А так очень хорошо боролись в каждом отрезке. Почему У него там проблемы есть. Ну, есть проблемы со спиной, он на следующую игру уже будет. Здоровье? Да, да. Но он уже будет в следующую игру, я думаю. Ну, мог бы помочь, но не получилось. Сергей, какие ваши выражения в Играли хорошую игру, нигде не выпали в начале, как бы держались, не провалились. Могли пойти в хорошую концовку. если кольца забили мяч, Вадик Заплатинский подобрал хороший мяч, но он промазал. Забеем, как бы неизвестно еще, чем бы закончилось. Вот. Ну и не справились с дуготом. В поля, и проход пошел. Есть, потянул на себя хорошо. Очень качественный игрок. У нас, к сожалению, на концовку такого не нашлось. Было много потерь. Чрезмерно много сделали 23. Таким количеством потерь, конечно, сложно выиграть. Тонченко не играл, у него проблемы с позвоночником. Вот. Как бы есть улучшение, но еще остается дискомфорт, поэтому не играл в этой игре. Таня? Дякуємо, Сергію. Гравець будівельника Сергія Горбенко. Сергію, як може оцінити цю групу? Ну, игра для нас складывалась не очень хорошо. Мы, как всегда, долго запрягали, не могли найти свой ритм. Как в защите, так и в нападении. Видно, что я не знаю, с чем это связано. Может, не до настроя, может, кто-то уже экономил игры усилий на следующую игру, потому что игра очень важная. Также очень бросается тот факт, что мы снова проиграли подбор. Видимо, мы что-то не то делаем или не так. как-то говорим в защите, что нас постоянно снимают. Ну, единственное, плюс, что выиграли, сделали 9 потерь. 9 потерь это немного. Я думаю, это как бы один из залогов успеха сегодняшнего дня. Да. Нет. Ты уже полностью восстановился после своего пошкоджения? Ну, такого более таких не ощущаю, как видно, что еще физически не до конца восстановился, и поэтому над этим мне нужно работать. Таня. Все мыши. Евгений Викторович, какие ваши уважения этой игре? Тяжело комментировать эту игру, потому что кроме положительного момента, как выигрыш, мне ничего не понравилось. Ни начало, ни, ни качество, ни содержание, ни, ни ничего. Поэтому это уже, по-моему, идет третья игра. Такая проигрываем, догоняем, качели. В концовке напрягаемся, выигрываем. В субботу. Я думаю, что смогу настроить ребят, э, начать с первых минут. Наконец-то хотел сказать, что у нас в составе 12 человек. И говорил это в превью, что у нас наконец-то 12 человек. Но ну, получил травму сегодня Дрездов. Я думаю, что минимум две недели он выбыл. И в субботу точно не примет участие. Вот. И завтра будем готовиться к Рейсбасу. У Анисимова тоже было повреждение в ходе игры. Насколько он... Несерьезно, да. Он сказал, что это несерьезно. И даже не надо было делать замену. Поэтому он примет участие. Проблем с Анисимовым нет. Питание? Дякую, наиболее, я Спасибо.